Когда и сколько платить налог на недвижимость? В Турции, как и в любой другой стране, необходимо ежегодно платить налог на недвижимость. Платить его можно как двумя платежами, так и одним, сразу за год. Размер налога составляет 0,1% от кадастровой стоимости. И каждый год кадастровая стоимость меняется. Также на стоимость влияет район и даже город, в котором находится недвижимость. Платить же нужно до 31 мая, поэтому если вы еще не оплатили, то поспешите. Второй платеж необходимо оплатить до 30 ноября. Меня зовут Ирина Юджи, и здесь все про недвижимость в Турции.